Елена Хотенко, глава Совета Института налоговых реформ. Елена, доброе утро еще раз. Ну uh -huh. вот видим заявление, собственно, такое, такое серьезное заявление впервые. Но аграрии говорят не первый год и, как правило, летом, когда идет процесс да, сбора урожая, когда должны, ну как это говорится, заполняться закрома да, и идти, собственно, и зерно, и на экспорт в частности. Вот они говорят о том, что если немедленно правительство не окажут им поддержку, то может быть коллапс и в том числе вот и курс на уровне 40 гривен за доллар. Елена, и главное их претензия это вот, скажем, отсутствие налоговых льгот, поддержки со стороны правительства и государства. На ваш взгляд, насколько вот серьезная проблема именно для аграрного сектора в плане налоговой политики? Корни этой проблемы они лежат еще с 1999 -го года. В 1999 году, когда аграрный сектор был ну, в критическом состоянии, когда уровень дебиторской задолженности был почти 15 миллиардов гривен, тогда было принято решение спростить, упростить систему налогообложения для аграриев. И они вместо 11 налогов стали платить один единственный фиксированный налог. Потом этот налог перешел в четвертую группу спрощенной системы налогообложения. И в период вот таких льгот еще дополнительно для аграриев был введен специальный режим налогообложения. И они не платили налог на добавленную стоимость в госбюджет, а оставляли его в своем распоряжении. Это была ну, своего рода такая поддержка данной отрасли. И ну, что давало данному сектору сплачивать налоги в 4 раза меньше, чем ну, другие предприятия других секторов экономики. Угу. Когда же на тот момент это время должна была быть, мера должна быть временной, и она действительно решала вопрос аграрный, аграрного сектора. Благодаря таким мерам аграрный сектор каким-то образом окреп, финансово стабилизировался, получил какие-то преференции от государства, и, естественно, произошел соответствующий рост. Но, так как эта время, мера должна была быть временной, и на замену ей что-то должно было быть предложено взамен, и что-то предложено какой-то другой стратегический план развития, данной отрасли она имела время характер толчка импульса то есть определенный момент Аграрии развились, а потом это ну, просто шел такой вяло текущий процесс. Когда же в, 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 в декабре 2015 года закон был, законом 909 была введена освобождение, изменение системы налогообложения для аграриев и снижение, ну, как бы так они должны, их заповязало платить в налог на добавленную стоимость в бюджет. В 2016 году это в процентном соотношении, а с 2017 стоит угроза, что они будут весь налог платить в бюджет в полном объеме. Естественно, для аграриев это стало ну, и неожиданностью, потому что подобный закон был принят чуть ли не в один день. То есть не было какого-то стратегического понимания, как дальше будет сектор двигаться. Не было предложено взамен никаких преференций. И вот произошел вот этот взрыв, недовольствие и взрыв. Елена, вы говорите, нет стратегического понимания в Верховной Раде, при этом принимаются такие э, законы. А вот мы видим по открытому письму: что ну, от, открыто заявляется, что правительство не просто ничего не делает, но как бы саботирует, да, вот решение этой проблемы. Вот мы в пятницу обсуждали 100 дней премьерства Владимира Гройсмана угу. э, говорили об его успехах и неудачах. Э, каким образом, то есть, про, как правительство может игнорировать, собственно, тот сектор, который является ну, основополагающим для украинской экономики. Дело в том, что на сегодняшний день действительно не разработан ни один стратегический план выхода из этой ситуации. Действительно, аграрным сектором было подано уже не одно, ну, не одни предложения по поводу того, чтобы изменить эту ситуацию и улучшить. Но действительно, на сегодняшний день комиссия работает, но ее предложение, ни одно из этих предложений не было учтено. Почему это происходит? Потому что, как я уже говорила раньше, из-за преференции государства, и произошло ну, расслоение этого бизнеса, она очень-очень мелкий и тот, который действительно сейчас нуждается в вот поддержке. Вот то, что я хотела спросить. Смотрите, если ну вопрос просто говорить, да, и, и для нашего понимания, для того, чтобы телезрители наши поняли, да, что необходимо сделать для того, чтобы ну а потому что мы так говорим у, общо, да, аграрии mm -hmm. а, здесь же ну главное поддерживать, скажем, мелк ну, ну скажем просто мелкого фермера mm -hmm. Да. Вот что для этого необходимо? Да? Не только же снижение налогового прессинга, но и те же, э, скажем, кредиты, которые украинские банки выдают, э, знаем фермерским хозяйством под 33% угу. годовых. Как решить эту проблему? Вы очень правильно сказали. Вот тут вот самая главная задача сейчас разделить мелкое фермерское хозяйство и крупные агрохолдинги. Угу. На сегодняшний день они в одинаковом законодательном поле, а этого быть а это не должно. Конечно, да. неправильно. И вот на сегодняшний день как раз самая главная задача это определить, как разделить крупных агрохолдинги, крупных агро агропроизводителей и мелкие, и поддержание мелкого фермера. Потому что в световой практике есть очень много примеров. И должна быть позиция и правительства и государства направлена на поддержание именно мелкого фермерского хозяйства. На поддержание потребителей сельхозпродукции и селищных территорий. Потому что если не будет мелкого производителя, не будет поддержания территории, где mm -hmm. находится этот вот мелкий производитель. Вот правильно я вас понимаю, это такая схема. То есть вот есть хозяйство, вот есть производство, которое небольшое и оно работает на этот регион, да, и таким образом, скажем, и, и средства в регион поступают, да. и само фермерское хозяйство Процветает. Да. И из-за чего возникает... Что мешает сделать это в Украине, в аграрной стране, в стране, которой, у которой лучшие черноземы в мире? Мешает только то, что на сегодняшний день нет четкого разделения, кто этот сектор ну, налогооблагается одинаково. Mm -hmm. Не разделено мелкое фермерское хозяйство, мелкие аграрники и крупные аграрники. Как только произойдет определение и разделение этого сектора, только эта проблема... Ну, она Будет, будет понимание, как ее решать. А потому кто что... должен это сделать? Ну, правительство. Конечно, правительство, потому что на сегодняшний А парламент? Ну, парламент. Парламент принимает, принимает закон. Но для того, чтобы парламент принял законы, нужно дать определение и нужно дать экономическую оценку ситуации. Uh -huh. и, и без определения, анализа, экономической оценки ситуации нельзя принять правильное решение. Решение, которое было принято в 1999 году, на сегодняшний день оно остается, оно перешло в проблемное. Потому что... Э Данный сектор налогоблагается одинаково, mm -hmm. но уровень доходности и прибыльности предприятий абсолютно разный. Mm -hmm. И поэтому возникает вот сейчас вся эта ситуация. Однозначно нужно расписать и определить четкий стратегический план развития, поддержания мелких сельхозпроизводителей, сельских территорий и защитить того же самого потребителя, то есть нас с вами, для того, чтобы не было серьезного скачка цен и чтобы потребительские продукты были доступными всегда. Но это должен быть планомерный реформаторский пакет изменения и улучшения галузи. То, что будет предложено в обмен на уничтожение или скасывание специального режима налогообложения. И вот именно из-за этого сейчас, вот этого сейчас добиваются фермеры. И вот это то, на что сейчас нужно не просто определить внимание и власти, и парламенту, а то, что сейчас первую нужно нужно сделать. Но тем временем мы видим, но правительство э, работает, а парламент на каникулах и все равно до конца августа ничего решено не будет, даже до начала сентября. А э, это как раз пора сбора урожая и от того, э, как каков будет урожай, да, зависит, собственно, и формирование э, государственного бюджета на следующий год. Я правильно понимаю? Да, Или? Как, ну конечно, потому что на сегодняшний день аграрный сектор, он даже на мировом рынке украинский аграрный сектор Занимает лидирующие позиции, и действительно аграрный сектор на сегодняшний день это одна из основных галузей формирования экономики, ну и плюс, плюс социально-политический тот аспект очень важный. Это, Если это, говорить это. вот о, об, об этом, в принципе катастрофическом прогнозе, да, вот таком сценарии mm -hmm. очень неприятном, который обрисовали сами аграрии в этом открытом письме. Насколько реально то, что если вот аграрный сектор не будет поддержан, если не будет налоговых льгот, если не будет, как вы говорите, раздели, не будут разделены мелкие фермерские хозяйства и, и, и им не будут созданы условия для работы с крупными агрохолдингами. Действительно ли именно по этой причине та же гривна может стоить 40 гривен за доллар? Ну, я думаю, что тут, конечно, немножко манипуляции идут и манипуляции. да. Почему? Потому то что есть вот... просто хотят привлечь внимание. Да, привлечь внимание, потому что, ну вот даже наши эксперты делали ну такие определения и на сегодняшний день у нас, если говорить о сельскохозяйственной продукции, где мы являемся лидирующих позициях, то у нас на территории Украины мы внутри Украины потребляем продукты дороже, чем они стоят на мировом рынке по таким позициям, как яловичина, яйца, молоко, свинина, мясо куриная и рафинированная сахар происходит? ну вот это как раз и происходит потому что у нас идет очень серьезное расслоение бизнеса то есть у нас есть монополисты которые ну по тому же куриному мясу, по яйцу угу. которые диктуют цены и эти цены они выше на сегодняшний день мировых цен угу. и а, вот все эти ну такие громкие заявления это в том числе связано с тем что а, в аграрном лобби и как раз и присутствуют крупные производители крупные агрохолдинги угу. и вот первым шагом, который сейчас должно сделать правительство, и то, что сейчас. Аграрное лобби в парламенте или в правительстве также? Ну, я сейчас говорю о парламенте. Угу. Я сейчас говорю о принятии законопроектов и о том, что на сегодняшний день, если не разделить эти две, этих, ну, два вида. Аграриев, то есть мелких, которые угу. нуждаются в поддержке, и крупных, которые на сегодняшний день уже монополисты и диктуют цены, то эта проблема она и дальше будет вот, ну, манипулироваться и будет. будет ну, вот мы, такая... мы много говорим, о, много говорят наши чиновники, да, высшие чины о борьбе с коррупцией, но как-то немножко забываем, что есть еще одна большая проблема наряду с коррупцией это монополисты, да, с которыми угу. также необходимо бороться. А, говорим о проблемах. О проблемах аграрного сектора, о том, какие социальные и экономические потрясения могут вызвать проблемы у аграриев, если они не будут решены. Елена Хатенко в студии, глава Совета Института налоговых реформ, помогает нам с этим разбираться. И сейчас переходим к другим актуальным темам.